Добрый день, Виктор Вячеславович. Добрый день, Алексей. Поводом для нашего разговора стала череда странных самоубийств в Казахстане и в том числе чрезвычайных происшествий, в результате которого было обезглавлено руководство погранвойсками в Казахстане. И я хотел бы в этой связи обсудить с вами вообще проблему убийств, самоубийств и прочих чрезвычайных обстоятельств и о роли этих событий в политической жизни Казахстана. Да, Алексей, вы правильно подметили. Меня тоже очень насторожила ситуация с пограничниками Казахстана. У меня есть свое определенное мнение, потом можно будет поподробнее об этом поговорить, но сам факт, что эти убийства, затем чрезвычайная ситуация с самолетом, застава и так далее, все это неспроста. Я с вами согласен. Вы министр, бывший по чрезвычайным ситуациям. Чрезвычайное происшествие с самолетом, насколько оно реально, насколько возможно сама по себе катастрофа, которая описана? Алексей, когда я работал министром по чрезвычайным ситуациям и разрабатывал программу реформирования ЧС Республики Казахстан, в ЧС Республики Казахстан на тот момент времени оставался один единственный самолет Ан-30, и нечем было возить специалистов на те чрезвычайные ситуации, которые происходили в Казахстане. И наши специалисты, изучая положение дел, рассматривая, какие самолеты можно было бы закупить для того, чтобы можно было спецотряды вывозить в места, где происходят чрезвычайные ситуации, и все специалисты склонились к тому, что Ан-72 – это самый надежный самолет, и мы склонились к тому, чтобы закупить для перевозки спасателей и специалистов именно эти самолеты, а для тушения лесных пожаров мы договорились с Российской Федерацией на покупку самолетов БЕ-200. Поэтому этот самолет, который упал, и где практически было все руководство погранвойск Республики Казахстан, это был, есть и является одним из самых надежных самолетов на всем пространстве СНГ. Надежнее этого самолета не было самолетов. Поэтому сказать, что произошла какая-то чрезвычайная ситуация с этим самолетом, и по какой-то случайности погиб весь генералитет, будем так говорить, все руководство погранвойск, это вызывает определенные, у меня лично очень большие сомнения. Я склоняюсь к тому, что это была запланированная акция, и по всей вероятности для того, чтобы убрать все те следы, которые очень глубокие остались после тех процессов, которые прошли с пограничниками за последние годы. Вы знаете, вот меня еще интересуют очень аналогии, потому что Талгат Есетов был обнаружен мертвым в своем служебном кабинете с огнестрельным ранением. И тут, конечно, неминуемо возникает некоторые аналогии с Нуркадиловым, о самоубийстве которого, я думаю, вам, конечно, известно гораздо больше, чем просто читателю или зрителю. Не могли бы вы провести здесь какие-то аналогии и рассказать подробности этого дела? Алексей, я могу очень подробно говорить об этом вопросе. Уже далекий 2004 год, скоро будет 10 лет, как прошло то событие. В марте месяце Нуркадилов делает громкое заявление, это 14 или 15 марта было, делает очень громкое заявление, где высказывает колоссальные обвинения в адрес главы государства Нурсултана Назарбаева, где он просит Назарбаева пока еще не поздно покаяться и уходит в оппозицию. В это самое время так получилось, на Чембулаке я порвал связки на ноге и вынужден был выехать за пределы Казахстана для проведения операции, потому что наши врачи отказались оперировать мое колено. И вдруг звонит мне управ делами президента и в такой грубой напористой форме начинает давить на меня: ты что, ушел в оппозицию, ты поддержал Нуркадилова, ты о чем думаешь, и в таком духе. Я говорю, что
кто тебе сказал такие вещи? Мне президент сейчас сказал. И привел слова президента. Что это такое? И все это алматинцы, и все из Алма-Аты это идет. Ну, этот инцидент был, в принципе, исчерпан. Со мной, по крайней мере, Нуркадилов ушел в оппозицию и стал делать громкие заявления, раз за разом говорить о том, что творится не так в Казахстане и кто повинен во всех этих делах. Что стало поводом для эскалации, что ли, ситуации вокруг Нуркадилова впоследствии? Когда я вернулся в Казахстан после операции, операция прошла успешно. Я был на костылях, был на больничном. И несмотря на это, вдруг президент Назарбаев вызывает меня и всех акимов районов к себе в кабинет. Было понятно, что, наверное, будет решаться оргвопрос по отношению ко мне, как к акиму города Алма-Аты. Состоялась встреча, прошли очень серьезные доклады, мой доклад, администрации президента. И президент заявил, что Виктор остается работать на своем месте и отпустил нас, как в народе говорят, с миром для вершения дальнейшей государственной службы. Это был апрель месяц, кстати. В апреле месяце состоялся такой разговор. 1 мая президент, я получаю информацию от администрации президента, что 1 мая 2004 года Нурсултан Назарбаев будет отмечать в городе Алма-Аты. Естественно, у меня запросили план мероприятий. Президент сказал, что приедет на площадь и будет принимать участие в торжественных мероприятиях на площади. И в этот момент времени Нуркадилов очень резкое заявление делает и говорит: господин президент, я готов с вами 1 мая на площади провести политические дебаты, и мы должны прилюдно, принародно поговорить о том, что делается сегодня не так в Казахстане, и что необходимо сделать для того, чтобы изменить положение дел. Назарбаев был встревожен этой ситуацией, даже хотел не приезжать вначале на площадь, но затем приехал на площадь, мы вышли на трибуну, он выступил с речью, и вдруг в одном из углов площади раздаются крики, охрана окружила этот участок площади, Нуркадилов кричит: вот я приехал на дебаты, я готов, его не пускают, выставили турникеты, вообще закрыли доступ к трибуне. Нуркадилов кричал, но было бесполезно, пробиться он не мог, и даже поговорить на какую-то тему у него не было такой перспективы. И в этот момент Назарбаев был встревожен, постоянно смотрел в ту сторону. Через несколько минут бежит оттуда генерал и докладывает президенту: господин президент, не беспокойтесь, мы его отрубили. Через буквально несколько минут бежит еще один человек, подбегает и говорит: господин президент, мои люди его отрубили. А что это означает отрубили? Ну, вырубили, что он уже не может говорить и не может каких-либо действий предпринять. Применили физическое воздействие, что мы его вырубили, он упал. А на самом деле произошло, что специальное подразделение, да, применили физическую силу против охранника, 2-метрового роста был парень у Нуркадилова, и они его просто отключили, и он упал на асфальт. И, как сказал сам Заманбек Нуркадилов, я в глазах этих людей увидел смерть, сел на машину и уехал с площади. И дальнейшее противостояние было довольно-таки мощным. Нуркадилов, мы все видели, он не примкнул никакой оппозиционной группировки, продолжал действовать сам лично, обвинил президента в тех грехах, которые творятся в Казахстане. И, конечно же, это мне понравилась администрация президента, лично президенту, и началась вокруг Нуркадилова определенная ситуация. Мне позвонил Булат Джамитович и сказал конкретно: Баке, шеф дал поручение, чтобы вы переговорили с Нуркадиловым. Мы говорим об Утимуратове, правильно я понимаю? Да, у Тимурата. Чтобы он успокоился, и в дальнейшем, вы понимаете, шеф может место ему дать, и службу ему дать соответствующую его, так сказать, заслугам, его званию.
Я сказал, раз есть поручение, я встречусь обязательно с Заманбеком Калабаевичем. Договорился с ним о встрече, приехал к нему домой, посидели, поговорили. Очень долгий, тяжелый был разговор, но Нуркадилов сказал, что я просто так нападать не буду, но свои оппозиционные действия не прекращу. И через какое-то время опять же звонит мне Булат Джамитович и говорит: Баке, все, вам больше заниматься Нуркадиловым не нужно. Шеф сказал, все, надо с этим кончать. Мы будем То есть кончать. как это кончать? Ну вот конкретно говорю, надо с этим кончать. Мы будем кончать с этим. Вот его дословные слова. Но я подумал, что в этой ситуации они нашли какой-то подход к Нуркадилову и сами будут отрабатывать все вопросы. В конце года меня переводят на работу в Восточный Казахстан губернатором. И вдруг, как снег на голову, приходит информация от работников Министерства внутренних дел, что в доме по улице Луганского нашли мертвым Заманбека Нуркадилова с 3 пулевыми ранениями. Сейчас отрабатывают все возможные вопросы. Вероятнее всего, склоняться к самоубийству. Я усомнился, говорю, как можно 3 раза себя стрелять? Это же невозможно. И через какое-то время мне звонит Дарига Назарбаева, причем удивительно, звонит и начинает говорить: вы слышали, что вот Нуркадилов найден мертвым в своем доме, как вы считаете, кто может это сделать? Трудно сейчас сказать, я не в курсе всех событий, которые там произошли, у меня нет информации. Информация, которую я располагаю, она очень скудная. Единственное, что я знаю, что человек стрелял в себя дважды в область сердца, а затем в висок, и его тело было обнаружено лежащим на полу, укрытым простыней, и между ног лежал пистолет, из которого Нуркадилов сам себя застрелил. И она так уверенно склоняет меня к тому, что все камеры работали, их 16 камер, там ни муха не пролетит, ни мышь не проползет. Все зафиксировано, сейчас прокуратура занимается. И говорит мне: а как вы думаете, может Макпал его застрелить, поскольку у них очень были неприязненные отношения? Они жили рядом на Луганском, их дома были рядом, и они были в курсе событий, что происходило в семье Назарбаева. Я говорю, это женщина, заслуженная артистка Казахстана, которая умеет держать в руках только дамбру, она не знает, с какой стороны к пистолету подходить. И Дарига вдруг мне говорит: какой вы наивный. Вы не понимаете, когда женщина очень хочет, она добьется всего, что она хочет. Я бы лично на вашем месте не сбрасывал со счетов то, что Нуркадилова убила Макпал, его жена. На этом инцидент был закончен. Официальная версия была объявлена, что самоубийство. Международные криминалисты сказали, что в истории криминалистики, за все время истории криминалистики был единственный случай, когда человек дважды стрелял в себя, а чтобы трижды стрелял в себя, сам лично такого случая не было в истории криминалистики всего мира. А как же вот упомянутые 16 видеокамер? Что-то о них известно? Ну, в тот момент времени видеокамеры были просто заблокированы, вся информация была считана. И по официальной версии было сказано, что ни один человек не заходил, не выходил в дом Нуркадилова. Его обнаружила жена, которая пригласила его на ужин. Он отказался пойти на ужин, был на балконе. А затем она что-то заподозрила, что очень тихо, вошла в дом, где был Нуркадилов, и, естественно, раздался крик, и там потом дальше все камеры записали, как она вошла, как она какое-то время отсутствовала, потом раздался крик. И вот это позволило, наверное, и официальной версии, и Дариге Назарбаевой высказать свое предположение твердое, что она застрелила Нуркадилова. То есть в этот момент все сторонники версии о том, что Нуркадилов не застрелился сам, превращались в таких конспирологов, сторонников теории заговора, безумных людей, да? Потому что вещественные доказательства
они свидетельствовали вот в пользу самоубийства. Ну да, я уже говорил, Алексей, что в этой ситуации, когда человек получает такое пулевое ранение, наступает шок. И этот шок уже не позволит поднять второй раз пистолет и выстрелить самого себя. И этот болевой шок, организм человека настроен так, что он сковывается, и все, человек уже в этом смысле не способен что-либо дальше сделать сам с собой. Поэтому я твердо убежден, что эта версия о самоубийстве, официальная версия, она не объективна. Расследование проведено не до конца, хотя, может быть, проведено до конца, но сообщено было населению для того, чтобы успокоить, что это версия самоубийства. Виктор Вячеславович, вот самоубийство, предполагаемое Замандека Нуркадилова, произошло 12 ноября 2005 года. А 13 февраля 2006 года, то есть спустя несколько месяцев, произошло убийство Алтынбека Сарсенбаева. И сейчас вот самоубийство главы Академии погранслужбы, оно тоже вот получается так немножко, вы понимаете, да, к чему я говорю, что осенью произошло обострение ситуации, и вот сейчас, опять в феврале, происходит вот эта вот таинственная история. Как вы считаете, вот те убийства, вот те трагические случаи, они как-то были связаны между собой? Алексей, я даже дальше скажу. К сожалению, Нурсултан Назарбаев оказался человеком, которым управляли его многочисленные женщины. Я уже об этом говорил. И вот следующий момент, вы упомянули февраль месяц 2006 года, 13 февраля, когда 3 сравнительно молодых человека были найдены застреленными со связанными руками вблизи города Алма-Аты. И опять же, вот ситуация. В один из вечеров в городе Алма-Аты мы встретились с Даригой Назарбаевой, к ней приехали 2 представителей из России, был ряд наших казахстанских специалистов, и сидим за столом, ужинаем, и вдруг Дарига начала говорить, что вот есть такой Сарсенбаев, который просто из ума уже вышел, и говорит такие вещи крамольные, он оппозиционер, он вот так вот действует, постоянно шантажирует меня, что якобы я провела незаконно операции по приватизации телевидения. Я вспомнил, что действительно он на одном из заседаний парламента даже сказал, что я же могу и обнародовать, как вы приватизировали телевидение Казахстана, как оно оказалось в ваших руках, причем за бесценок. И Дарига вдруг говорит, вы представляете, и ведь не найдется же такого человека, который убил Сарсенбаева. Я дар речи потерял в этот момент. Я говорю, как? Она говорит, не найдется же такого человека в Казахстане, который бы убил Сарсенбаева. А большое количество людей присутствовало при этом? Вот было человек 8. Сама Дарига, 2 было человек из России, значит, мы 2, Аким района был, ну, еще там было пару человек. И говорит, единственный мужчина в Казахстане нашелся, это муж моей младшей сестры Алии, который ударил по морде этого Сарсенбаева. Вы представляете, какое подстрекательство? Нет человека, который бы убил Сарсенбаева. И только один мальчишка ударил вот этого человека, который был министром, вице-премьером, послом Казахстана. Он его ударил и защитил честь и достоинство Дариги Назарбаевой. И через какое-то время нашелся человек, который застрелил Сарсенбаева. Я понимаю, Алексей, и вы, наверное, думаете абсолютно правильно. Тот момент времени, 2004 год, когда цветная революция в Грузии, затем следующая оранжевая революция на Украине, это Юго-Восток и Северная Африка, все эти события, и этот страх,
который витал над руководством Казахстана, о том, что этот режим тоже может быть низвергнут по принципу и подобию Ближнего Востока и Северной Африки, и что все это будет разыгрываться именно таким вот образом, подтолкнул Назарбаева на проведение этих операций, которые были проведены в Казахстане по уничтожению оппозиции. Виктор Вячеславович, если Заманбек Нуркадилов открыто заявлял о том, что он находится в оппозиции президенту, а Алтынбек Сарсенбаев находился в такой, более скрытой ситуации, но тем не менее было достаточно хорошо известно о том, что он по многим вопросам оппонирует президенту. Естественно, в момент такой вот оранжевой или еще какой-то революции мог оказаться в числе открытых уже противников Назарбаева, то в данном-то случае мы не видим вообще внутри страны никакой более-менее реально открытой оппозиции, за исключением тех политических партий и организаций, которые фактически подавлены и уничтожены режимом. А я имею в виду в среде именно руководства страны. И тем не менее, мы наблюдаем такие странные происшествия. Алексей, я лично усматриваю здесь дальнейшая реализация программы «Суперхан» Нурсултана Назарбаева. Я читал эту программу, которая тоже была создана, кстати, человеком, которого нашла Дарига Назарбаева. Это Мирчев. Она его привезла, познакомила Мирчева с Назарбаевым, и была этой группой специалистов разработана программа по дальнейшему продвижению имиджа Назарбаева. И в этот момент времени в этой программе, разработанной этой группой специалистов, прям конкретно расписаны были моменты, когда нужно было проводить террористические акты по запугиванию народа Казахстана. Вы помните террористический акт около КНБ в Актюбинске, КНБ в Астане, столице Казахстана, в Южном Казахстане. Затем следующая операция по заставе, когда один боец расстрелял столько пограничников, причем такие ассы были там, который мог бы одним ударом безоружной руки уложить этого мальчишку и прекратить все действия по отношению к людям, которые служили на этой заставе. Я здесь тоже усматриваю злой умысел. И, наверное, львиная доля пограничников, руководителей, которые летели в самолете, они, наверное, владели какой-то информацией, были носителями этой информации, и необходимо было принять меры по сокрытию данной информации. То есть идут буквально один за другим шаги по вбиванию в умы людей, что один челах, этот мальчишка, устроил такой погром на заставе, и случайно самолет упал, и сам по себе застрелился руководитель академии, пограничной академии в городе Алма-Аты на своем рабочем месте. Поэтому страх одолевает сегодня диктатора Назарбаева, причем неимоверный страх. Неимоверный страх потерять власть. Неимоверный страх оказаться в числе тех людей, которых будут народ судить. То есть вы думаете, что он реально может опасаться пограничных, мог опасаться как пограничных войск и его руководства, или еще каких-то силовых структур внутри страны? Или это изначально провокация? Я думаю, что это все, еще раз подчеркиваю, выполнение программы «Суперхан». Все идет по писанному. На этом этапе одно сделали, там другое, третий, четвертый, пятый этап. Народ напуган, народ ждет защиты. И от кого? Только от президента Назарбаева. Авторитет Назарбаева опять на коне, все остальные там, другие люди виноваты, Назарбаев ни в чем не виноват, только он защитит каждого казахстанца. Я думаю, что, подчеркиваю еще раз, это звенья одной цепи. Виктор Вячеславович, а как вы считаете, все-таки удастся ли найти настоящих виновных в тех преступлениях, которые были совершены несколько лет назад? Алексей, я думаю, что все тайное становится явным. История развития человечества показывает, что
принципе, все преступления, которые совершались, но большинство, по крайней мере, преступлений, все равно они обнародуются, все равно находятся заказчики, все равно находятся исполнители, как бы не защищали те органы, которые отдавали команду по совершению того или иного преступления, кто получал эту команду, кто был исполнителем. И такая, я бы сказал, эшелонная программа защиты заказчика, она всегда присутствовала, имела место. Вначале убираются все люди, которые получили задание, затем убирается следующее звено, и так до самого последнего свидетеля, который знаком был с этим делом, все эти люди убираются. Но хочется отметить, что все-таки, как в народе говорят, документы не горят, все всплывает в надлежащий, так сказать, момент, когда это необходимо, и вдруг всплывают эти документы, которые подтверждают, что это было так, а не вот так, как это было официально сказано. Наглядный пример можно просто так, по аналогии, посмотреть те же вопросы, связанные с убийством журналиста Гангадзе, когда бюрократия прятала все концы, и даже, понимаете, вот что меня, так сказать, удивило немножко, аналогия такая же, как и у нас, что министр внутренних дел дважды сам в себя стрелял, и тоже официальная версия была самоубийство. То есть шел процесс зачистки тех людей, которые знали сам процесс, как это все происходило. И в конечном итоге, когда все это необходимо и так очень востребовано, находятся исполнители, и быстро правосудие вершит свои дела. Так было и с премьерами Украины, одним, вторым премьер-министром Украины, когда появилась необходимость доказать, что тот или иной чиновник является преступником, элементарно быстро набиралось компрометирующие материалы и давался ход, и осуществлялось то, что было задумано. Я думаю, что и у нас в связи с этими делами, которые произошли в Казахстане, точно такая же ситуация. Ничего нового никто не придумал. И в этой связи хотелось бы просто предостеречь и президента Назарбаева, и тех, кто ходит рядом с ним, которые сегодня разрабатывают и преподносят президенту ту или иную новую версию расправы над тем или иным человеком, или ту или иную программу, повышающую роль того или иного лица, но в основном это президента Казахстана, все это понятно, за ценой, как говорят в народе, не постоим, что рано или поздно все это откроется, и народ узнает все эти дела, которые делались по конкретному указанию того или иного лица. Спасибо вам большое за интересное интервью.